Вы хотите жить в комфортном для проживания городе? Вопрос риторический. Однако в нашем желании мы в большинстве своем ограничиваемся комнатными разговорами о том, что власть города не та, делает не то, не слышит жителей. А ведь жители города в большинстве своем молчат или говорят так, чтобы кроме самых близких их никто не услышал. Почему мы не пользуемся своим правом прийти на заседание городской думы, заседание постоянных комиссий и высказать свое мнение? Предвижу ответ. Эти выступления перед депутатами ничего не решат. Согласен, если они будут единичны. Ничего не решат и в том случае, если ваш депутат вспомнит о вас раз в пятилетку. Но если вы не будете давать ему забыть о своих избирателях, вас придется услышать. Как ваши депутаты голосуют? Как принимают решения от вашего имени? Как так получается, что после принятых решений нам становится хуже? Почему мы не задаем эти вопросы депутатам, которых делегировали? Куда пропадает после выборов их самоотверженность? Борьба с несправедливостью? Почему в 90% случаев их как подменили? А потому что они остаются без вашего контроля и просто приспосабливаются с выгодой. Могу привести один пример человека с ярко выраженной гражданской позицией. Во всяком случае, по одному конкретному вопросу. Столкнулся я с той проблемой, что при руководстве Лысенко, который был главой города с 2017 года, когда у нас изменилось законодательство, сейчас он исполняющий администрации города Новочеркасска, у нас не исполняются решения судов. Более того, Лысенко, став главой администрации, усугубил ситуацию в худшую сторону с детьми. И я в обращении вы в моем видели. 17, 18, 19 год по 6 миллионов взыскано. 19 год за 10 месяцев штрафов не за исполнение, а за неисполнение законных требований судебного пристава. Прошу обратить внимание. То есть в срок Лысенко было предоставлено исполнить судебное решение. Он не исполнил. Сумма штрафов на данный момент 9 миллионов 250 тысяч. Что на 3 миллиона больше. Это руководитель? Вспомним слова президента нашего, который сказал, руководитель это тот, кто умеет решать проблемы, а не исполнять. Я вам сказал, президент наш сказал, руководитель тот, кто умеет решать проблемы. Все вы ездите в Макдональдс, да? Когда поворачиваете, заказываете себе покушать на автомобиле, впереди плакат висит. Продаем в новых домах квартиры от 850 до 1 100 000. Объясните мне, или это Третьяков должен был сделать, или может тогда, когда главой города был Лысенко, выйти на вышестоящее руководство и потребовать, что 110 миллионов хватит купить однокомнатную квартиру у застройщика, который уже сдал дома для детей-сирот, для 104 детей. Для чего? Вот вам дети бы задали вопрос Голубеву. Для чего было стройку затеивать, если можно купить квартиры детям? Почему руководство не вышло? Ваше оправдание, что есть законы или еще что-то, на это вы можете возразить Владимиру Владимировичу Путину, который сказал, надо решать. Исполнителей у нас хватает. Это все доказательства. Правильно. И я буду защищать детей-сирот. И взыскивать с администрации убытки, которые они понесли, пока не получили жилье. Это за аренду жилья. Это за понесенные убытки по оплате ЖКХ. Моральный бред, если это оценить можно. Плохо, что ваши руководители не понимают, что дети-сироты, у них есть родители. И родители это наше государство. И пусть попробуют господин Гаркавченко и господин Лысенко бороться с нашим государством. Сейчас, я так понимаю, у администрации очень большие задолженности. Идем кредит брать. На что?
заплатить за бездействие руководителей? Господа депутаты, напомню вам, я когда пришел сюда, я очень внимательно почитал ваши полномочия. Главное ваше полномочие – защищать интересы своих избирателей, жителей города Новочеркасска, конституционные права. Бюджет города Новочеркасска, я вам напомню, состоит из налогов ваших избирателей. Дети – это ваши избиратели, они уже не дети, они уже родители. Меня обвинили черт в чем, я не знаю. Значит, человек навряд ли повторит эти слова, что я не пустил детей к губернатору, то я такой, что губернатору не пускать детей. Это первое. Второе, ну, я считаю, вот я как депутат считаю, проблема очень серьезная, и с надо решать. Но когда проблеме придается политический окрас, и в рамках борьбы за власть, как я считаю, все это хорошо отрежиссировано, и вот участвовать в этом концерте, я считаю, не нужно. Детям действительно помогать. Но концерт из этого устраивать, и на проблемах детей пиариться и устраивать концерт, я в этом участвовать не хочу. Извините, мне надо работать. Нет, ну тогда, Олег, это вообще не понимаю, что происходит. Ну что значит не хочу работать и ушел? Ну, Дмитрий Ильич, ну это же не только... Ну подождите, Олег, что, давайте быть справедливы. Вот стоит Голубов, да? Я его практически не знаю. Но вопрос, он говорит, резонный вопрос задал. Давайте возьмем такого. Ответы мы можем услышать? Да вопрос в другом, он задал, вы же его перекрутили. Коробов сейчас перекрутил, ушел. Ведь у нас каждый конкурс проходит таким образом. У нас взять последний конкурс, который мы разбирали, я здесь подумал вопрос, по железнодорожным путям. Неизвестно, понятно какая-то фирма выигрывает конкурс, которая, допустим, я уже привел пример в этом заседании, что если бы этот конкурс был бы на электронном, ее бы даже не допустили бы до аукциона. Ее бы просто по техническим параметрам не допустили к аукциону. А у нас прописаны так документы составлены, что не попадают. Вы согласны со мной или нет, Андрей Георгиевич? Согласен. Согласен. Речь идет об этом. А вы взяли его перекрутили. Дмитрий Владимирович, извините, вопрос, почему не на электронном? Ну я просто как пример привел. Там просто система охраны и, допустим, система формирования документации конкурсной, она более четче проходит и внимательно. Если у нас попадают фирмы... Я на этом сделал акцент. Насколько я знаю, конкурс был электронный. Почему вы говорите, что не электронный? Я сказал слово электронный завод. Электронный. Да, просто если где-то действительно предприятие какое-то делает свою документацию, они каждый пункт прописывают, все просматривают. У нас почему-то попадает кому не лень. Начиная от детей сирот, кончая железнодорожными пути. Вот это имелось в виду. Я лично так понял его. А вы говорите, мы тут ни при чем, 17-й год. Как мы сформировали конкурс на 52 миллиона и отдали? Объясните, как у вас конкурсы проходят, мы все прекрасно знаем. Дмитрий, не мы с вами сформировали, вы видите, мы с вами сформировали. Андрей, что именно наверняка от нашей пассивности, они спокойно там, что хотят, то и делают. Ну не соглашусь, Дмитрий Ильич. Конкретно по этому вопросу пассивности не было в городской думе никогда. Но вы же были в прошлом. Андрей, да я согласен. И на место но я уезжали, вам неоднократно всем говорю, людям нужен результат, не наши объяснения. Вот к чему мы пришли. Это первая ласточка, Андрей Георгиевич, это первая ласточка. Народа негодование только растет. Систематически я говорю одно и то же. Почему стал камеры ставить? Потому что идет обман, идет третирование. Оно идет в пользу ни Николаю Николаевичу, ни Юрию Евгеньевичу, ни вам, и даже не мне. Меня здесь уже рот закрывали на то заседание, а все же пообнаглели. Абсолютно правильно вы говорите. Да, но негодование получат все. Они не будут разбирать хороший Журавлев, хороший плохой, плохой хороший. Все получат. Андрей Георгиевич, но растет недовольство населения. Мы должны с этим работать. Дядя Фортусе, он говорит 17-го года, ну если ты пришел руководить, реши вопрос. Не можешь решить, уйди другому дай. Я так понимаю, это он, наверное, имеет в виду. Дмитрий Ильич, ну просто вопрос о чем? Что мы же с вами неоднократно поднимали эту тему. Согласен, все 4 года мы их Мы обсуждали. недовольство свое выражали. Да. Правильно Алексей Леонидович говорит, наверное, надо было взять деньги и купить эти квартиры уже готовы. Да, может быть, так лучше было, Правильно. правда. Единственное, о чем мы его поправили, то что это не Юрий Евгеньевич должен был делать, это был тогда Киргинцев. А Юрий Евгеньевич сейчас в какой-то степени разгребает последствия того, что сделаны были ранее. Правильно? Андрей, Согласен? ну чуть-чуть не согласен. А как он разгребает? Ну, Никак. в одной команде, подождите, Разгребает. на выборах мэра, 12-й год, я лично участвовал. Я видел, как Киргинцева рекламировал Лысенко. Да. Ну раз ты его привел, раз там его рекламируют, так и отвечай за него. А теперь получается, он пришел, его за это взяли замом, он отработал, потом на заседании городской думы даже Единая Россия друг друга обыграла, стало, так работайте, ты пришел. Почему ты устраняешься от этого всего? Ты привел, тебе люди поверили, все. И что? Я тут ни при чем. Андрей, так не бывает в жизни. Может быть, здесь раньше так оно и было, но так не бывает, Андрей Георгиевич. Мы должны отвечать, где кого-то рекомендуем, говорим, с кем работаем. Так никто не против. Почитаем, что нам говорит прокуратура. Новочеркасск лидирует по числу сирот, которым не дали жилье. И это
рассказал у нас бывший прокурор Ростовской области Баранов. В регионе 242 сироты не получили жилье. Из них в Новочеркасске 104. Это на 19-й год. Лысенко тоже ни при чем. Он же депутат у нас. Он не должен защищать детей-сирот. Как допустили вы, депутаты, во главе с руководителем, что Новочеркасск лидирует? А вот теперь давайте посмотрим еще. Я вот хочу, чтобы вы, депутаты, обратились в прокуратуру о возбуждении уголовного дела, да? Все знаете, вы же знаете, наверное, господин Карабинов, как обеспечили детей сирот на ключевом поселке, в столовой бывшей. Конечно, знаю. Знаете, да? Кассационное определение знаете, которое пришло? Нет, кассационно нет. Не знаете. Господа депутаты, расскажу вам. Дети жили в столовой 69-го года. На своем сайте вы можете обратиться, если судебное решение. В квартирах не было вентиляции, не было стен. Туалет на 1 квадратном метре. Правильно, господин Третьяков? Я даже не знаю, что такое, может вы, девушка, меня поправите, я даже не знаю, что такое столовая ниша там. Ну, мы были в том Были. Да, так и есть, да. Первое судебное решение. Судья Никитушкина предоставить 23 детям благоустроенное жилье. Администрация не согласилась. Она обжаловала. Человек приходит с заявлением, изначально понимает, что окажется вовлечен в конфликт. Приходит к решению, что совесть не позволяет ему оставаться в стороне. И публично заявляет свою позицию, не считаясь с последствиями. Я ни в коем случае не призываю конфликтовать с властью. Я призываю к диалогу. В настоящее время власть в Новочеркасске говорит сама с собой. Сама задает вопросы. Сама на них отвечает. Сама решает, важно и нужно это гражданам или нет. Разве у нас нет вопросов, которые можно решить на местном уровне? Уверяю вас, их множество. И от таких решений зависит наша с вами жизнь. Но мы тихо побрюжим дома или среди коллег, заявляя, что ничего не изменить. И в таком случае ничего и не изменится. Решать будут за вас. Принимая вас как за некую субстанцию, необходимую лишь в период выборов разного формата. Почему 25 февраля никто из граждан не пришел на общественные слушания по принятию проекта правил благоустройства Новочеркасска? Именно граждан, а не руководителей управляющих компаний, которые, по словам Аллы Примак, руководителя управляющей компании, спасли ситуацию и спасли вас, граждане. Например, от уборки за ваш счет муниципальных улиц. Не интересно? Тогда не стоит говорить, что в городе грязь, что дороги никуда не годятся, если мы не объединяемся при принятии таких документов, которые защищают нас и защищают порядок в нашем городе. Нужно иметь гражданскую позицию не в кармане и не на кухне, а публично о ней заявлять. Неужели вам сегодня нечего сказать о жизни города? Нет замечаний, предложений? Или так удобнее поговорить кулуарно, пересидеть, промолчать и в результате обвинить власть? Говорите, пишите в разных мессенджерах, приходите на заседания, вас услышат. Если это будет не единичный писк, а если гражданская позиция будет уверенно заявлена, на вопросы придется отвечать, хотелось бы этого или нет. И последнее. Своим бездействием вы позволяете руководству исполнительной и представительной власти действовать не в ваших интересах. Не в интересах граждан города. Объясняя это тем, что народ молчит, значит он совсем согласен. Заявляйте о своих правах, высказывайте свои законные требования. Иначе мы молча будем погружаться в грязь, в отсутствие жизненно необходимых услуг, финансовую бездну. Заявляйте о своих правах так, чтобы вас услышали.